В верховьях реки Абакан в природном парке Хакасия вводится запрет на посещение до ноября. Это связано с тем, что наступил период миграции косули и морала. Сейчас самый его пик. Из предгорьев копытные поднимаются выше в тайгу. Путь сложный. Животным надо также преодолеть реку Абакан. И помешать миграции могут туристы и рыбаки, бесконечно снующие по реке на катерах и моторных лодках. Шум мотора пугает животных. Кроме того, плывущая по реке косуля может стать легкой добычей браконьера.